самолет упал. А что? Самолет упал. Подожди, я боюсь. А это учили? Это так и должно быть? Я не знаю, на парашютист, видишь, прыгнул, Вижу. упал. Ой, а так и должно быть. Подожди, я боюсь. Вот так должно быть, так не должно быть. Бабушка! Бабушка, я боюсь. Этот катер один идет, за ним второй.